Здравствуйте, уважаемые друзья! Тема сегодняшней нашей лекции посвящена становлению и развитию осетинского литературного языка. И прежде всего нам надо определиться с самим термином «литературный язык». Очень часто под этим словосочетанием понимают только язык художественной литературы. Это совершенно неверно, поскольку текст художественного произведения может включать в себя особенности разных стилистических уровней языка, вплоть до нецензурной брани. В действительности литературный язык, по определению, например, академика Виноградова, это общий язык письменности того или иного народа, а иногда нескольких народов. Язык официально-деловых документов, школьного обучения, письменно-бытового общения, науки, публицистики, художественной литературы. В общем, всех проявлений культуры, выражающейся в словесной форме, чаще письменной, но иногда и устной. Поэтому различаются письменно-книжная и устно-разговорная форма литературного языка. Возникновение, соотношение и взаимодействие письменной и устной форм литературного языка подчинены определенным историческим закономерностям. Задача создания осетинского литературного языка была впервые поставлена в начале 20-х годов прошлого века и изначально была связана с проблемой выбора диалектной основы. При этом ее решение осложнялось тем, что достаточно распространенному критерию для выбора диалектной основы, то есть наличие письменных традиций, к моменту постановки этого вопроса уже отвечали оба осетинских диалекта, поскольку к 20-м годам 20-го столетия художественная литература была представлена хотя и в неравных объемах, но на обоих диалектах. Основным проводником идеи единого литературного языка был Александр Тебилов, который настаивал на том, что в основу литературного языка должен быть положен иронский диалект по причинам самой большой численности населения, говорящего на нем, большей фонетической и морфологической простоты, как он считал, чем у дегорского диалекта, наличие литературы, как он писал на этом диалекте, писал свои вдохновенные песни Коста и творил Елбыздыков. В то время как, я цитирую, на дегорском языке, кроме неудачных опытов Гуржибекова, не появилось до сих пор ни одного значительного произведения. Это утверждение Тебилова. Более того, по мнению Тебилова, в дегорском языке, я цитирую, в дегорском языке без сомнения существует предрасположение к усвоению особенностей иронского наречия, и в недалеком будущем это предрасположение приведет естественным образом к полному поглощению дегорского диалекта языком иронским. Конец цитаты. В основе этих утверждений Тебилова лежали его наблюдения о способности дегорцев к легкому усвоению иронского и наоборот, как он считал, неспособность иронцев к овладению дегорским. Объяснял он это тем, что якобы более позднее иронское мышление не способно воспроизводить более архаичные дегорские формы. Я цитирую Александра Тебилова: «Иронский диалект молод и исполнен энергии, и в этом его главное преимущественно перед архаическими, женственно-мягкими формами дегорского языка». Конец цитаты. По его мнению, цитирую опять же, «В мире нет ни одного народа, язык которого не давал бы диалектных разветвлений, подчас более глубоких и отличных друг от друга, нежели диалектные особенности наречия осетинского языка. И с другой стороны, не существует ни одного культурного народа, который не имел бы единого литературного языка, поднявшегося над диалектными разновидностями и ставшего орудием выражения мыслей всего народа». Вывод, который делает Александр Тебилов: литературный язык неизбежно должен стать единым и общим для всех диалектных делений. По докладу Тебилова, Объединенный съезд Северной и Южной Осетии по вопросам культуры и просвещения, состоявшийся в 1924 году, принял постановление, которое включало следующие пункты. Первое. Создать единый осетинский литературный язык. Второе. В основу его положить иронский цокающий, подчеркиваю, цокающий диалект с использованием лексики остальных наречий. Третье. В дегорской школе второй ступени преподавание вести на иронском диалекте. Четвертое. Начать работу по установлению в школах единообразия в произношении.
В течение нескольких последующих лет предпринимались попытки реализовать эти позиции, однако работа шла не очень успешно, и в 1934 году эти решения были подтверждены постановлением обкома ВКПБ. А еще через 2 года, в 1936 году, в соответствии с постановлением Президиума Северо-Осетинского облисполкома была проведена межобластная Северной и Южной Осетии конференция по вопросам языкового строительства во Владикавказе. Решения этой конференции отражали новую степень жесткости и решительности в отношении унификации литературной формы. В докладе заведующего отделом агитации и пропаганды обкома Бадоева, который назывался «О путях дальнейшего развития осетинского литературного языка», было отмечено, что реализацию ранее принятых решений, цитирую, умышленно задерживает ряд работников, в том числе ответственные сотрудники обкома, в частности, бывший секретарь Гостиев. В результате чего постановление обкома партии от 1934 года, и так носившее недостаточно определенный характер, не выполняется. В итоге было предложено с ближайшего учебного года начать планомерный перевод начальных классов дегорских школ на обучение на существующем литературном языке, планомерно перевести на литературный язык дегорские районные газеты, а областные газеты и журналы издавать только на литературном языке, равно как учебную, политическую и массовую литературу. В итоге конференция приняла постановление, в котором констатировалось, что, цитирую, «созданный осетинским народом литературный язык, на котором писал и заложил основы осетинской художественной литературы народный поэт Костахи Тагуров, является бесспорно единым литературным языком всего осетинского народа». Конец цитаты. Соответственно, конференция, цитирую, «решительно осуждает попытки культивирования второго литературного языка на основе дегорского наречия, как не отвечающие задачам консолидации единого литературного языка и тормозящие культурный рост осетинских народных масс». Конкретные решения конференции были еще радикальнее. Было признано необходимым: первое — унифицировать язык делопроизводства во всей Осетии на основе литературного языка. Второе — прекратить терминологическую работу на дегорском наречии. Третье — прекратить издание учебной литературы на дегорском наречии. Четвертое — обеспечить в ближайшие 2-3 года перевод преподавания в дегорских школах с первого же года обучения на литературный язык. Пятое — всячески способствовать обогащению литературного языка за счет лексических богатств всех наречий осетинского языка. Правда, при этом оговаривалось, что издание печатной продукции на дегорском диалекте должно быть продолжено до тех пор, пока нормы единого литературного языка не устоялись и не стали достоянием всех трудящихся Осетии. Решения конференции были по-разному восприняты населением республики и, в первую очередь, естественно, дегорской интеллигенцией. Наиболее решительный демарш был предпринят писателем Таже Бесаевым, направившим в адрес редакции газеты «Правда» материал под названием «Вредная путаница в Осетии», в котором резко критиковал решение конференции. Письмо Бесаева из «Правды» было направлено в орган, осуществлявший в то время координацию союзной языковой политики, который назывался Всесоюзный Центральный комитет нового алфавита. Как известно, в этот период в Советском Союзе происходил переход на новый латинизированный алфавит, и этим вопросом в частности и в целом вопросом языковой политики занимался этот комитет. Заместитель его руководителя Каркмасов, в свою очередь, 11 августа 1936 года переправил письмо Таже Бесаева в Академию наук для проведения научной экспертизы. 14 августа 1936 года Таже Бесаеву был направлен ответ из отделения общественных наук Академии, в котором сообщалось, что его письмо в «Правду» передано в Институт языка и мышления. Сейчас это Институт языкознаний. Видимо, настойчивость Бесаева вызвала необходимость проведения специального заседания Всесоюзного Центрального комитета нового алфавита, который 25 января 1937 года выслушал мнение Бесаева о антипартийном, антиисторическом решении конференции по языковому строительству в Осетии. При этом писатель подчеркивал, что речь не идет об отрицании необходимости единого литературного языка,
а о том, что строиться он должен не на основе одного диалекта. Поддержал его и приглашенный на заседание ответственный сотрудник Всесоюзного Центрального исполнительного комитета Симон Такоев, заявивший, что такого рода вопросы не должны воплощаться приказом. Член комитета Гаджибеков предложил глубже проработать рассматриваемый вопрос, оценив его как весьма актуальный, причем не только для Осетии. Я цитирую: «Вопрос представляет принципиальную важность. Он укажет пути и формы сближения диалектов иронского и дегорского в Осетии, кабардинского и черкесского, ингушского и чеченского и так далее, развивающихся в национальные литературные языки». В результате Всесоюзный Центральный комитет нового алфавита принял решение направить Симона Такоева и Василия Абаева в Осетию для повторного изучения вопроса. Но эта командировка не состоялась. В итоге возобладало мнение, сформулированное в отзыве на заметку Бесаева, подготовленную Василием Ивановичем Абаевым по поручению директора отделения общественных наук Академии наук СССР Мещанинова. Суть его сводилась к тому, что, цитирую, «вопрос о том, быть ли в Осетии одному литературному языку или двум, не стоял на конференции этого года. Он был уже решен на предыдущих конференциях в том смысле, что литературный язык должен быть единый для всей Осетии. На настоящей конференции речь шла только о путях развития этого уже существующего единого литературного языка». Однако сомнение в правильности выбранной модели создания литературного языка, видимо, никогда не покидало осетинских языковедов, и они постоянно возвращались к этому вопросу в поисках новых аргументов для старого решения. Видимо, необходимость возвращаться время от времени к вопросу о диалектной основе литературного языка была связана с тем, что в осетинском обществе всегда продолжало существовать и другое мнение о целесообразности создания литературных форм на основе обоих диалектов. Это мнение вызывало резкое противодействие в некоторых кругах осетинской интеллигенции, на определенном этапе поддержанное и официальными властями, объявившими сторонников двухвариантной модели литературного языка мелкобуржуазными националистами. Таким образом, правильность принятого однажды решения о создании единого осетинского литературного языка на основе иронского диалекта регулярно подкреплялась и подтверждалась вплоть до начала 90-х годов XX века, равно как и мнение об уверенном становлении и развитии единого осетинского литературного языка. Однако, как верно отмечал Василий Иванович Абаев, положить один из диалектов в основу литературного языка – это еще не значит создать в действительности национальный литературный язык. На такую роль может претендовать только язык, который преодолеет ограниченность одного, хотя бы и крупного диалекта, который из всего многообразия диалектных норм языка вбирает в себя и самое прогрессивное, самое жизнеспособное, самое современное и нужное, который строится с учетом истории языка в прошлом и тенденций в настоящем. Как показывает анализ, реальные языковые процессы, происходившие в Осетии в 20 веке, представляли собой достаточно сложное, зачастую противоречивое явление, в котором в итоге стали преобладать деструктивные тенденции, в том числе и в эволюции осетинского литературного языка. Об этом и будет наш разговор в следующей лекции. Уважаемые друзья, я хотел бы обратить ваше внимание, что у вас есть возможность подсказать, посоветовать, предложить темы последующих лекций, исходя из тех вопросов, проблем, которые вам кажутся интересными, касающиеся, естественно, истории и современного состояния осетинского языка, которые я с большим удовольствием осветил бы в предстоящих лекциях. Ваши пожелания и вопросы вы можете направлять на мой электронный адрес kambolov@mail.ru. Спасибо.